지금부터 이제 설명할게요. 젊잖아요. 지금 33? 32? 31야? 만으로. 만으로 31? 아직 젊잖아요. Молодая еще. 젊기 때문에 몸에서 이제 티가 안 나는 것들을 아까 얘기했던 거예요. 일단 처음부터 정리해 보자고요. 위 기능이 약한 거야. Так, давай для начала определим сейчас, как бы обозначим все то, что мы до этого говорили. 이거는 체질적인 건데 젊을 때는 티가 안 나요. Функции желудка, если ослабленные, это все зависит от самого организма. И когда человек молодой, это может быть незаметно. 아기 때의 소화력이 여기에 있다 그러면 Если 크면서 이렇게 올라가요, 소화력이. у новорожденного брать пищеварение, то он там на нижней отметке, то есть слабый. Да? 그래서 16세에서 30세 전후 여기쯤까지 30세 근처까지는 이렇게 최고치로 올라갔다가 여기에서 내려가기 시작을 해요. То лет 16 это пик получается активности кишечника, и дальше идет спад уже по жизни. 그래서 치아가 건강한 사람의 기준이라면 치아가 망가지면 다르고요. 건강한 사람의 기준이라면 아기 때의 소화력 Если взять за основу человека со здоровыми зубами, 마지막에 죽기 얼마 전에 소화력과 비슷해요. то получается, что человек при смерти должен, у него сила пищеварения схожая, как у него была при младенчестве. Младенец, ага. 이 얘기는 오래 살고 싶으면 소화력을 오래도록 끌고 가는 게 좋은 거예요. Это говорит о том, что если хочешь долго здоровым прожить, то надо за пищеварением следить всю жизнь. 소화력을 오래도록 잘 끌고 가는 방법 중에 첫 번째가 오래 씹는 거예요. И самое главное условие это первое тщательное пережевывание пищи. 근데 아까 내가 찝었던 대로 골격 건강이 좋지 않다 보니까 치아도 별로 좋지 않죠. 안 씹어 먹잖아요. И как ему стало видно, то есть состояние костей не очень хорошее сейчас уже, а это означает, что зубы тоже слабые. 그러면은 내 안에서 소화효소가 이게 떨어지는 걸 못 도와준다고. А значит, зубы сейчас никак не помогают в том, чтобы увеличить, как-то улучшить 그러니까 지금 пищеварение. 젊기 때문에 아직은 몸에서 크게 불편을 못 느끼지만 약간 불편함을 느끼는 것들이 시간이 지나가면 굉장히 크게 와요. Но поскольку сейчас у тебя возраст еще молодой, поэтому ты особых таких неудобств не чувствуешь, то, что пищеварение слабое. 그래서 다시 한번 이 소화력이 내려가는 곡선을 길게 늘려주는 게 좋은데 이거는 씹는 습관부터 바꿔야 돼요. 씹어야 돼. Но из-за того, что возраст свою роль сыграет, поэтому надо все равно ухаживать за собой и стараться сживать лучше. Поэтому привычки еды надо менять обязательно. 자, 그러면은 이제 소화력이 떨어질 때 나오는 증상들이 있어요. 밥 먹으면 기분이 나빠요. 기운이 빠지니까. То есть бывают причины, есть признаки ослабления пищеварения. Это когда ты покушаешь и портится настроение у нормальных людей, когда покушают. 그래서 나중에는 улучшается. 내가 단맛을 싫어하더라도 아, 진짜 단맛을 усталость? 찾게 돼 있어요. Из-за того, что чувствуешь усталость, может испортиться настроение, наоборот. 기운 빠지는 거 올릴 수 있는 게 단맛이거든. И второе, это тянет на сладкое. Ну, это с возрастом уже может. 그건 어쩔 수 없는 거예요. 그러면은 건강한 단맛을 찾아야 돼. 내가 단맛을 먹고 싶다 그래서 과자라든가 뭐 시럽이라든가 이런 걸로 단맛을 올려놓으면 건강 금방 망가지기 때문에 건강한 단맛을 찾아 먹어야 돼요. Поэтому надо искать, когда уже тянет на сладкое, допустим, поцелуй, а такое бывает иногда, и надо искать что-то здоровое. 건강한 단맛이 뭔데? 천연적인 Ну, что, это может быть что-то из растительных продуктов. 화학적인 거 말고 천연적인 걸 찾아 먹어야 되고 не 그리고 содержащие именно сахар. 이렇게 이제 소화력이 떨어지면서 계속 문제가 되는 게 뭐냐면 흡수가 안 되는 거잖아요. 분해가 안 되고 흡수가 안 되고 근데 흡수가 안 되고 분해가 안 되는 이런 과정에서 장에서 발효를 해야 되는데 발효를 잘 못해요. Ослабление пищеварения в данном случае мы рассматриваем как это недостаточное измельчение пищи, недостаточное всасывание, недостаточная ферментация. 그러니까 발효를 잘 못하니까 변 상태가 그러니까 장 상태가 좀 민감해지는 거예요. И когда ферментации недостаточно, то кишечник становится более чувствительным. 그래서 조금 나쁜 거 먹으면 다른 사람들은 괜찮다고 하는데 나는 조금 불편함을 겪을 수 있어요. Когда кишечник такой ослабленный и чувствительный, ты можешь с кем-то наравне покушать одно и то же, но если даже там,
чуть-чуть что-то не так было, допустим, в пище, 그것도 человек не почувствует, а ты можешь 입부터 почувствовать. 시작되는 소화기관의 연장이기 때문에 그러거든요. И почему? Потому когда, ну, в общем, рот и кишечник все же взаимосвязано, связь прямая. 그래서 장도 앞으로 민감할 거니까 케어를 해야 되는데 원래 몸이 민감한 타입이라서 그런 거를 빨리 느낄 거라고 И 본인이. если во рту уже проблемы есть, то эти же проблемы могут и до кишечника дойти. То есть, если уже начался процесс пищеварения, со рта же начинается. Если во рту есть проблема, то эта проблема, она может тут 그러면 проявиться. 생각을 해봐요. 내가 몸이 조금 이상할 때 내가 무엇을 먹었지? Поэтому, когда немножко чувствуешь, неважно себя чувствуешь, надо сразу вспомнить, что ты ела, в первую очередь. Потому что это реакция твоего организма в основном на еду именно. 어쨌건 장 상태가 안 좋으니까 그런 일이 발생하는 거고요. 그 다음에 이제 영양소가 분해하고 흡수되는 거 잘 안 된다고 했잖아요. 소화력이 약하면 거기에서 가장 크게 부족할 수 있는 게 칼슘이에요. Из питательных веществ, которые должны расщепиться и хорошо усвоиться, из того, что у тебя больше всего не хватает, это кальций на данный момент. 물론 다른 영양소도 많이 부족해요. 하지만 칼슘은 대양 영양소에서 특히 많이 그럴 수 있어요. И есть какие-то другие элементы, они тоже не всегда в норме, но кальция очень много расходуется, поэтому его надо пить больше всегда. 칼슘이 부족해지면 뼈라든가 이쪽이 약해진다. 앞으로 더. 그러니까 이렇게 소화기에 약한 사람들이 성장 과정에서 골격이 가늘어요. 나처럼 가늘어요. 그럼 앞으로도 이 가는 게 유지가 되잖아요. 그러면은 나이 먹으면서 빠지죠. Люди, у которых 다른 사람보다 пищеварение 불리한 слабое, 조건을 они 갖고 в 있어요. момент 골격 роста 측면에서도. уже, они, когда растут, у них кости быстро вытягиваются, и поэтому кости тонкие. Это говорит о том, что не хватает кальция. 그러면은 평소에 소화력을 높일 수 있는 습관, 음식 잘 챙겨 먹어야 되고, 그리고 뼈 건강을 신경을 많이 써야 되고, 장도 많이 신경 써야겠네요. И для того, чтобы это предотвратить, увеличить, улучшить пищеварение, то есть надо заботиться и о здоровье кишечника, и о здоровье костей, чтобы зубы тоже были целые. То есть много о чем надо думать и делать. 그럼 본인이 알고 있는 거에서 소화력을 살릴 수 있는 음식들 뭐가 있어? И есть стараться то, что будет способствовать пищеварению. Знаешь ли ты такую еду? 별로 없지. Нет, ничего. 그쵸? 비타민 U가 들어있는 양배추 같은 것도 괜찮아요. То есть хорошо было бы как 파인애플도 괜찮아요. белокочанная капуста, ананасы. 파인애플도 괜찮아요. 그런데 파인애플에 들어가 있는 것 중에 비타민 C도 충분히 들어가 있지만 B도 많아요. B가 중요한 거예요. 지금 내가 준 게 B예요. Сейчас то, что из того, что он дал, вот эту витамины группы В, это то, что тебе очень необходимо, и они водорастворимые, и они тоже вымываются из организма всегда. Поэтому стараться есть такую пищу, которая богата витамином В. Тогда у тебя 그리고 пищеварение 소화 будет 흡수가 안 лучше. 되다 보면 칼슘 흡수가 안 되면 그 다음에 발생하는 게 있어요. 칼슘이 내 몸에서 부족할 때. Бывает, когда кальция не хватает в организме, есть 칼슘은 뼈에만 있는 게 아니에요. тоже симптомы. А кальций у нас не только в зубах и в костях. 이빨에도 있어요. То есть не только в костях, но и в зубах. 그러니까 이빨이 상대적으로 불리해. 약해지는 거에. Да, и зубы часто бывают ослабленные. 거기에다가 Вот я к тому 1% 정도는 피에 있어요. 칼슘이. И большая остальная часть кальция находится в крови же еще. 그 피에 있는 칼슘이 우리 몸의 산도를 조정해요. И 내가 안 죽게 도와주는 거야. тот кальций, который в крови находится, он регулирует нашу кислотность. То есть 그럼 피에 칼슘이 부족해지면 어떻게 될까? для того, чтобы 죽지 않으려고 кислотность не повышалась, кальций расходуется на что? Он защелачивает, 몸에서 빼와요. нейтрализует. И если его кальция не хватает, то есть уровень кальция в крови понижен, и кислотность повышаться начинает, то наш организм начинает из костей забирать кальций. 자, 몸에서 빼오면 그 칼슘의 덩어리는 커요. Но тот кальций, который из костей вымывается, он вымывается осколками крупными. 그게 그 안에서 내가 혈액을 쓰는 거는 굉장히 작은 입자의 칼슘인데 큰 덩어리를 빼왔잖아. Для того, чтобы восполнить кальций в крови, его там, он очень маленький нужен совсем. Поэтому из этого большого обломка кальция расходуется совсем чуть-чуть. 그러면은 그거는 혈관을 통해서 이동을 해서
담즙이나 신장으로 내보내야 돼요. 큰 덩어리는 못 쓰고. И остальные обломки, допустим, этого кальция, они по крови гуляют и где-нибудь, допустим, через печень фильтруются, либо через почки они должны вывестись. 효율이 굉장히 안 좋네요. 많이 버려야 돼요. И это очень-очень неэкономно с точки зрения организма, да, потому что расходуется 그러면 мало. 신장이나 음. 담낭도 나중에 분리해 줄 수 있죠. 건강적인 То есть, 종연이. по идее, этот кальций должен вымываться почками. 근데 그 전에 혈관이 먼저 문제가 와요. Но проблема в том, что доходя до почек, этот кальций обломки гуляют по всем сосудам нашим. 혈관 안에 칼슘 덩어리가 이렇게 지나가잖아. 지나가면서 혈관에 스크래치가 생겨요. И когда они по сосудам гуляют, проходят, они царапают изнутри сосудики. 그럼 스크래치가 생기는 곳이 이게 구멍이 뚫리면 안 되니까 거기 가서 이게 막아줘야 되잖아요. И для того, чтобы эти рамки, царапины залатать, 그게 콜레스테롤이야. наш организм делает это холестерином. То есть получаются такие холестериновые бляшечки. 콜레스테롤은 모이면 꼭 필요한 거지만 내 세포에서 써야 되는데 혈관 안에서 땜빵하느라고 쓴단 말이에요. И получается, что холестерин, который нам необходим вообще-то для клеток, и его организм берет, собирает и залатывает ими сосуды изнутри. 그럼 세포에서 힘이 없어. 콜레스테롤 에너지 써야 되는데 그래서 또 이게 야, 빨리 보내줘라고 얘기를 해요. И клетки, которые не получили 그럼 간에서 콜레스테롤을 만들어서 또 보내. холестерина, они посылают, допустим, сигнал о том, что не хватает холестерина. 얘가 필요해서 печень 콜레스테롤을 начинает 보내주고 вырабатывать 있는데 его еще больше. 혈관에서 중간에 써버렸잖아. 근데 이거 굶잖아. 야 콜레스테롤 줘. 그래서 간에서 알았어. 너 어떻게 해서 또 보내 콜레스테롤을. 그래서 혈관 안에 콜레스테롤 수치가 올라가요. Наши органы между собой общаются. Связь есть такая. 칼슘이 нейронная. 부족할 때 나오는 거예요. 그게. 그리고- И когда кальция не хватает, 자, 그 상태에서 вот такая 혈관에 스크래치 картина 생긴 걸 땜빵하러 разворачивается. 콜레스테롤이 붙었잖아. 콜레스테롤 기름이잖아. То есть холестерин, он из жира. 쉽게 기름이에요. 지단백이라고 단백질과 기름의 결합체인데 어쨌건 기름이야. 끈적끈적거리잖아요. И он липнет. 그러면 칼슘이 지나가다가 이번에는 스크래치 생긴 게 아니라 거기 걸려. 붙어요. И кальций, когда протекая уже по сосудам, на которых уже есть холестериновые бляшки, ну, вот заплатки, он прилипает к ним. 그러면은 벽이 두꺼워지겠네. 칼슘이 붙고 다시 콜레스테롤. 칼슘이 붙고 다시 콜레스테롤. 두꺼워지겠네. И тогда получается, что стенки утолщаются у сосудов изнутри. 그러면 혈관도 힘들고 혈액도 힘들고 심장도 힘들겠네요. И значит, если сосудам тяжело, они же уплотненные, им трудно уже двигаться становится, значит, и кровь, тоже плохо гоняет. еще и густеет, и тяжело проходит, а значит, и сердце тоже лишнюю нагрузку получает. 그래서 칼슘이 중요한 거예요. 칼슘을 안 먹어주면 기운 빠지고 콜레스테롤 올라가고 혈관 망가지고 심장 망가지고 이렇게 된단 말이야. И все это может произойти только из-за нехватки кальция. 그리고 이제 그렇게 영양소가 부족하다는 얘기는 세포 하나하나에 영양소가 부족할 수 있잖아요. Но если кальция, допустим, одного этого элемента так не хватает, это означает, что остальных тоже вряд ли в норме. 근데 세포의 건강을 볼 때는 그 지질이라고 그래서 지용성 비타민 A라든가 비타민 E 이런 것들이 세포 건강을 좌우를 하고 И для наших клеток очень важны жирорастворимые витамины, то есть это витамин А, Е 그리고 콜라겐이에요. и коллаген. То есть 콜라겐이 충분하면 피부가 예뻐요. 애기들 이쁘잖아요. когда коллагена достаточно, 애기들 피부 만지면 물 이렇게 기름 떨어지는 것 같잖아. 그런 피부가 콜라겐이 충분한 상태와 지질, 이 많은 상태예요. 그게 비타민 A거든. 근데 비타민 A가 부족하는 게 몸으로 보여지는 게 있어요. 눈이에요. И витамин А, нехватку его видно по глазам, когда не хватает. И, как правило, то есть он до этого еще сказал, я пропустила. 그래서 아까 Что 눈은 касается 언제부터 불편이냐고 물어봤던 거예요. люди с геморроем, тоже у них, как правило, не хватает витамина А и витамина Е. И поэтому он еще раз повторяет вопрос, с каких пор у тебя глаза устают. Нет, я реально не знаю, не помню. 기억이 안 나요. 언제부터 불편했는지 기억이 안 나요. 그 이쁜 눈을 가지고 눈이 불편해서 깜빡거리면 С такими, не знаешь, не уследила за такими красивыми глазами. говорит. 어쨌건 본인은 신경 써야 될 게 소화기관이다라고 생각하면 돼요.
가장 중점으로 신경 써야 되는 건 소화기관, 그게 베이스야. 가장 중요해. 이 사람은. основной 누구나 базовое, 소화기관이 зачем 중요하지만 특히 소화기관 что 건강을 требует у тебя, 신경을 от тебя 써야 돼. ухода, это твой кишечник, Мгм. как основа. 특히 소화기관 건강을 신경 써주고 그러면서 계속 찾아요. 건강한 단맛들 주위의 음식에서 필요한 거니까 찾아주고 칼슘 섭취, 비타민 A, 콜라겐, B Мгм. 이런 것들 잘 챙겨야 되고요. В общем, 그리고 хорошо. 콜레스테롤 И 신경 сладкого- 써야 돼요. И сладкого хорошо фрукты есть разные, и холестерин Вот прикол в том, что Охотно. я фрукты сейчас не ем вообще, не люблю надо. никакие. Хотя это же витамины все. Ну, не все, но надо там сладко, там чуть. Сахар же, углеводы такие, они дают энергию. 콜레스테롤 관련해서는 뭐 할 얘기가 많이 있지만 그걸 다 얘기하면 기절할 것 같으니까 더 얘기는 못 하겠고 어쨌건 베이스만 지금 얘기했어요. О холестерине можно говорить еще и еще, но тема очень глубокая и большая, слишком обширная. Чтобы ты в обморок не упала, он будет остановится на этом. Главное, что надо следить, в общем, за Мгм. сосудами. Потому что если кальция так долго нехватка была, то уже могут начаться проблемы с сосудами.